Друзі, наступного у нас буде виступати в цьому блоці Юлія Поліщук. Це історія ОСББ будинку по адресі Голосіївська, 13 в місті Києві. Це історія героїчної боротьби. От, люди реально боро борються з олігархами не, не менше. І зараз розкаже, як це все відбувалося, і це насправді це приклад того, що кіборги є не тільки на войні війні, але в нашому звичайному житті. Дякую, Юлія. Спасибо, Андрій. Здравствуйте. Я віжу звідси збиралися дуже ініціативні люди, поэтому я думаю, що наш примір може бути для кого-то примером теж, а потім може нам сказати совсім сумасшедше, за що б тогда лезти. Началось все с 2007 года, когда начал строить наш комплекс, комплекс Голосеева. Это три больших, огромных дома возле ювелирного завода, если кто знает. И, а вот, в 2007 году люди, которые инвестировали деньги в облигации, начали общаться на форуме Реалтива, вот, начали следить за строительством. Мы так сдружились. Человек 20, наверное, нас было. А вот. И когда мы пришли получать наши документы, э, застройщик нам говорит, знаете, а подпишите еще договор на обслуживающую организацию. Мы говорим, а зачем? Они говорят, ну, а без нее вы документы не получите. Да, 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 да. да вот а практика, да. практика, да. Эта практика сейчас очень распространенная, в Киеве ее очень любят использовать. Э, деваться нам было некуда, потому что, естественно, вот уже свидетельство о праве собственности, вот уже его хочется получить. Поэтому, конечно же, мы подписываем договор. В договоре звучит срок на один год с правом пролонгации, если не будет никак, ничего другого. И вот это вот право пролонгации у нас вот до сегодняшнего года так yeah. и получилось. А, ситуация следующая. Документы мы получили. ЖЭК вступил в свое действие. И поставил нам сначала за наш комплекс 3 гривны 15 копеек. В принципе, более-менее нормальная с тем, что дом новый, то есть мы так иници... Иници... инициативу поддержали, думаем, ладно, посмотрим, как он нас будут обслуживать. А... Вроде как еще сначала нормально, потом в какой-то платежке мы получаем что со следующего месяца вы должны будете платить 4.50. То есть, ну, на тот момент вспоминайте, да, 2008-2009 год, никаких не повышений, ничего. Просто вот вы будете платить 4,50. Мы обращаемся к ЖЭКу с просьбой о том, что, пожалуйста, дайте нам расчет, почему же мы должны это делать на что он говорит, а мы не обязаны перед вами отчитываться. Мы собираемся инициативной группой, как раз в это время пошел такой немножко бум, да, уже ОСБП, ОСБП, как мы говорим уже на русском. Вот, и давайте сделаем, давайте, давайте организуемся, тем более, что в доме на тот момент проживали не все 500 собственников, вот, их было чуть меньше, и право собственности было выдано чуть меньше, Провели, скажу, колоссальную работу. Мы собрали на собрание во дворе нашего дома 210 человек. Можете себе представить, да? То есть провели собрание, все зафиксировали, избрали голову, как бы, и побежали. Побежали, начали бежать неделю, вторую. На третьей неделе мы получаем печать, когда нам говорят, «Стоп, у вас что-то там не так, а пойдите-ка посмотрите, открыт судебный реестр на вас» действительно мы получаем документы и оказывается олигарх, который владеет нашим застройщиком он э, имел квартиру, одну квартиру в нашем доме, якобы для своей мамы а вот, он подает в суд на то, что мы не позвали его на собрание хотя, естественно, вся компания была проведена через почту были отправлены все уведомления реестры у нас на руках 2009 год начинаются судебные заседания мы тоже помним все, какая партия была у власти, какие суды у нас были. Три с половиной года мы дошли до Верховного суда, правдами и неправдами мы ничего не добились. Понятно, что мы ни за что платить не могли, за свои деньги все это делали. Судебное решение мы получили на руки следующее. ОСВП не ликвидировано, но считать, что у нас не прошло заседание. Мы приходим к регистратору с этим документом из суда, а он нам говорит, подождите, вы зарегистрированы, нет ликвидации, а как же нам работать? А мы не знаем. И вот э, с этим Мы не знаем. Э, мы прожили еще пару лет. Э, когда прошло два с половиной года после последнего вынесенного решения, э, мы обращаемся к юристам. Юристы уже немножко такие... Э, Кусачи, да, как бы они уже немножко э, в этом всем деле разобрались. И один из юристов он говорит: э, что-то было, то есть кто-то подавал там еще какие-то варианты. Мы говорим, нет, то есть все было тихо, отлично. Тихо еще будет полгода, а потом вы также тихо идете, получаете свою печать и работаете дальше. Э, естественно, все это прошло тихонечко, прошло еще полгода. Мы идем, получаем печать. Также тихонько начинаем готовиться к следующему заседанию, потому что в любом случае нам его нужно провести, избрать новые органы. Готовим документы, берем выдел из реестра. И оказывается, что две недели назад у нас прошло э, ну, э, собрание, и у нас поменяли голову. Вот, да, смешно, конечно. То есть мы тоже сначала не поняли, думали, что какая-то ошибка. Э, пошли к регистратору. Э, вынули, ну, вынули, с просьбами и угрозами показать нам наши документы. Нам показывают документы, кроме голову бывшего головы управления, которого мы избрали, в документах нет ни одной фамилии жильца. А вот на всех наших квартирах стоят левые фамилии, левые подписи. Но документы зарегистрированы, у СББ уже не наши. Обращаемся к юристам. Понятно, что мы сразу же завели криминальную справу. А вот, э, но юрист нам посоветовал, ребята, вам не стоит ждать, иначе это будет каждый раз какой-то момент. Двигайтесь дальше. С вот этим вот, вот движением э, вышел уже закон, да, в 2015 году, там была кнопочка о том, что каждый может ознакомиться с технической документацией. Это вот как раз к вопросу, как же мы получили документы. Э, мы написали в ЖЭК письмо о том, что мы хотим сначала ознакомиться с технической документацией. На что он нам сказал? По приказу, мы сделали приказ на наш ЖЭК, э, ознакомиться может человек раз в месяц в определенный день. То есть мы выделяем время для того, чтобы вы там из месяц пришли в четверг, там в 11 часов дня и ознакомились с документацией. Э, это был не четверг, да, понятно, что это там, через месяц. Мы приходим и говорим так, есть закон давайте исполнять. Они говорят, нет, вот у нас есть приказ. А что нам ваш приказ, если есть закон? А, начали сопротивляться, мы вызвали милицию. Милиция пришла, стала, посмотрела на закон, посмотрела на приказ, сказала, давайте документы. Жив сказал, не дадим. Мы говорим, ну тогда мы будем ждать, пока вы нам его дадите. Мы честно ночевали три дня в ЖИКе. Да, это была пятница, то есть ну, вот, в четверг это была пятница. Они, нам, они вызывали сами полицию, говорили, ну как это так, это наше помещение, мы не можем не закрыть, ни под охрану сдать, мы говорим, а мы будем охранять здесь все, это же наша документация, мы ее и будем охранять. А вот, поэтому, естественно, и получилось, что мы добились того, что в понедельник пришли сотрудники и начали носить нам на, ознакомление, нашу документацию. Юля, конечно, можно я додам тут, как это еще было, но ну, природно высветливали этот процесс, Засоби масової інформації окрестили там майдан на Голосіївський чи антижеківський майдан. При цьому ці олігархи це дуже ну такі заможні, так скажімо, бізнесмени, які боролися проти життів. Вони замовили. На одному телеканалі в кількох інформаційних агенціях і сайтах замовили матеріали, що це прийшли рейдери, обіцяли шляці в для масовки привезли якихось ті тушок і сказали, що цих тітушок провели мешканці. Тобто, ці три дні ще треба було витримати це до того, хто буде забирати в такий спосіб документи, треба витримати усе психологічну атаку, продажних журналістів. все, але правда, все одно буде на вашому боці. МиссЖевлабуд. Косторский. Косторжевский. Косторжевский. Нет, нет, нет. Отдельно Мисс житловуд. Да, частная компания, строительная. Ну и еще раз, да, то есть мы не забирали документы. Мы с ними хотели только ознакомиться. Слава Богу, у нас получилось, мы даже сделала, сделали копии на всякие пожарные. Конечно, не все, да, основной технической документации. Мы не доходили до лифтов, до канализации, то есть это был технический паспорт, ментализационное дело. А вот эту информацию мы получили и пошли дальше двигаться. В ходе всего этого хотелось бы тоже сказать, что наша инициативная группа подвергалась, я бы сказала, ужасным вещам. Вплоть до того, что застройщик подделывал документы и говорил о том, что наши квартиры проданы второй раз. Нам пришлось обращаться в суды, что это наши квартиры, отстаивать еще в судах. И эти решения, на что приходил юрист застройщика в суд и говорил, Ой, вы знаете, мы, наверное, ошиблись. Но это надо было просто, представьте себе, перенести, да? Плюс вот с этими всеми повышениями мы боролись через прокуратуру. Боролись за того, что ЖЭК вернул сам полтора миллиона гривен. То есть варианты... Я, я скажу сюда, то есть это нужно быть сильными для того, чтобы все это перенести. А? Да, ну он, он в оплату следующих наших взносов это пошло. Естественно, бы он не принес нам, и не положил. А вот, то есть какое-то время мы просто не платили за услуги в расчет того, что э, все это было сделано. Э, на сегодняшний день мы провели, наконец, то наше собрание, мы зарегистрировались, никто нам сейчас палки в колеса не ставил. Э, но это все связано действительно вот с историей. Вот 2009 -го года, да, по сегодняшний день, 7 лет. Мы боролись. Ну, я так надеюсь, что мы все-таки выбрали себе право дальше самостоятельно обслуживать дом. А, вот я вам тоже желаю этого терпения, этих сил, потому что если у нас даже и частные, то с государственными тоже есть за что вам бороться. Если есть вопросы, я Разцепили готова. На, уровень. А, на сегодняшний день на собрании мы приняли решение о том, что, опять же, мы не знаем, то есть мы приблизительно посчитали, что это будет дешевле. Но до января следующего года мы себе поставили тот же тариф, который у нас есть на сегодняшний день. Уже, уже 5 гривен. У нас был 5,50, нам ставил уже, мы поставили 5 гривен. Дуже дякуємо Юлі за цікаву розповідь. Це для того, щоб ви розуміли, що випадки бувають дуже різні. А, отакі випадок, як у них не є виключенням, але таких серйозних проблем, як в цьому будинку, ну, не так часто зустрічаються, тому що тут просто про великі гроші йдеться мова. Да?